Всем добрый день, друзья! Мы вышли в эфир с нашей одной из самых уникальных процедур, которая называется лазерное лечение храпа. Многие пациенты, когда я вообще говорю о том, что храп – это патология и ее нужно лечить, многие удивляются, в принципе, думаю, храпел я всю жизнь. Никакого вреда от этого нет, в принципе, дискомфорта выраженного тоже, почему это патология и почему это нужно лечить. Сегодня я, Асель Курманкуловна, оториноларинголог, дерматокосметолог и лазерный хирург, расскажу и покажу. Вообще, давайте поговорим о причинах возникновения храпа. У меня есть такая красивая иллюстрация, которая нам наглядно демонстрирует. Это норма. Верхние дыхательные пути, носоглотка, ротоглотка, они должны быть в норме свободны. Когда человек ложится, принимает горизонтальное положение, воздушный поток идет через нос, иногда через рот, и на своем пути не встречает никакого сопротивления. Когда же есть патологические изменения в области язычка мягкого неба, когда есть искривление носовой перегородки, либо хронический танзелит и очень сильно увеличенные небные миндалины, воздушные потоки на своем пути встречают препятствия, и так появляется вот эта вибрация, происходит формирование звука, и мы слышим храп. Сам по себе храп действительно он не опасен, но у каждого человека, который храпит рано или поздно, как правило, наступает тот период времени, когда наступает апноэ. Апноэ – это кратковременный период в течение сна, когда дыхательные пути полностью перекрываются. Вот как раз-таки эта патология, вот действительно, да, это состояние значительно увеличивает риск развития сердечно-сосудистой патологии, значительно увеличивает риск внезапной смерти человека. То есть вот именно поэтому храп нужно лечить для того, чтобы не довести его до состояния апноэ. Действительно показано не всем. Здесь такой жесткий отбор для того, чтобы мы получили действительно хороший выраженный результат. Если после осмотра я посмотрела и увидела, что все хорошо, здесь патология только в язычке мягкого неба, в этом случае мы предлагаем наше замечательное лечение, которое называется Night Lace. Процедура проходит на нашем аппарате фотона. Механизм действия, да? Вот смотрите, язычок мягкого неба, как правило, очень сильно увеличен, гипертрофирован и практически западает. Лазерное излучение воздействует на слизистую оболочку, стимулирует фибробласты, стимулирует выработку новой эластина и коллагена и делает вот эти мягкие ткани полости горла более плотными. Соответственно, они подтягиваются и не проседают, не опадают вниз, и таким образом мы устраняем истинную причину возникновения храпа. Здесь схематически указаны все области, на которых я буду работать. Первый вопрос нашей сегодняшней пациентки – это больно? Процедура достаточно комфортная, то есть по ощущениям это легкое покалывание, которое иногда может переходить в ощущение тепла. В некоторых случаях, но это уже моя личная доработка, могу так сказать, мой авторский протокол, когда стандартную процедуру лазерного лечения храпа я добавляю специальной травматизации в области язычка мягкого неба, формирую так называемый рубец, для того, чтобы уплотнить эту зону еще более выраженно. В таких случаях я предварительно обезболиваю специальным спреем, содержащим лидокаин. Ощущение будет, как будто вы у стоматолога, немножечко онемело. И я также работаю, это абсолютно комфортно. После процедуры с травматизацией в течение 2-3 дней возможно ощущение некого дискомфорта в горле по типу того, как будто вы простыли. В остальном все абсолютно спокойно, нормально. Не будет там, многие пациенты спрашивают, а я смогу вообще дышать, вот ночью как я буду спать? Все будет хорошо, единственный храп немного усилится, потому что за счет травматизации наступает незначительный отек слизистых. Поэтому в первые сутки после храп усиливается. Знаете, находка для меня, как для профессионала, то, что это единственная лазерная система, которая позволяет работать на слизистых, не повреждая, не сжигая слизистую, не травмируя ее, но мы можем воздействовать, мы можем прогревать и стимулировать выработку новой эластина и коллагена. Вообще вот эта методика, она очень
схожа с первым этапом 4D омоложения. Немного есть нюансы, но принцип действия один, когда мы работаем также и на омоложение. То есть у нас есть такая процедура, в ходе которой мы воздействуем на слизистую полость рта изнутри, это в основном щечная область, область верхней и нижней губы, также прорабатываем, за счет чего мы уменьшаем выраженность морщин на лице. Абсолютно не является противопоказанием, да. Потому что я не работаю в области зубов, не разрушается зубная эмаль, никакого воздействия на импланты не происходит. Единственным таким выраженным противопоказанием к данной процедуре является острый воспалительный процесс в полости горла, обострение хронического танзелита, афтозный стоматит, период беременности, период грудного вскармливания. Это противопоказания. Все остальное мы можем, то есть даже если вот у вас есть хронический танзелит, но он сейчас вне обострения, он абсолютно никак мне не мешает работать. И плюс лазерный луч обладает антисептическим действием, то есть частота обострений после курса у вас уменьшится.